Всем привет, с вами Китилина, и нас уже 110 подписчиков. Для меня это, хорошее такое приятное число. Я подумала, что надо заснять какое-нибудь грандиозное видео на такую для меня большую цифру. Но у меня нету идей для видео. Можете написать, если оно у вас есть, в комментариях. Если она мне понравится и я смогу ее исполнить, то я сниму такое видео где-то завтра или послезавтра. Да, звучит не очень 110 подписчиков, но я начинающий ютубер, и для меня это число приятное довольно и большое. Я считаю, что нас будет больше. Если вам нравится мой контент, то подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока!